Встроенная солнцезащитная шторка на шлеме опускается из шлема практически до нижней границы носа, чтобы в глаза не поддувало. И получается, что вентиляции верхней части лица на низкой скорости недостаточно. Если после поездки в городе в жару обивка шлема около лба мокрая, попробуйте обычные солнцезащитные очки, а не встроенную шторку. Еще можно чуть подзадрать шлем вверх, так лицо значительно лучше обдувается. Помимо увеличения площади теплообмена, лоб – крайне эффективная зона охлаждения сама по себе. Холодные компрессы на лоб при перегреве не для красоты прикладывают. Звучит так, как будто батя забыл выпить таблетки и изобрел солнцезащитные очки, но многие люди действительно забывают, что встроенная шторка имеет свои минусы. Помимо городской эксплуатации, солнцезащитные очки иногда используют и как замену маски на сухом бездорожье ради лучшей вентиляции. На серпантинах тоже удобно, особенно когда стекло у мотоцикла не очень высокое и на средней скорости с открытым визором все равно под шторку поддувает, а с закрытым визором жарко. Под хорошо подобранные очки не поддувает. В идеале нужны очки с тонкими гибкими дужками, чтобы в шлеме не давили, в спортивных магазинах бывают. Если стоимость не важна, можно целенаправленно смотреть очки с противоударными стеклами. Но если мы говорим про обычную городскую эксплуатацию, начните просто с удобных. В южных регионах есть выраженные сухие периоды, либо сухо круглый год. И даже в любом другом климате можно более-менее предсказывать погоду на день, пользуясь погодной картой. Я к тому, что смысла ездить все время с надетым пинлоком нет. Он и видимость немного ухудшает, и иногда блики появляются, особенно на некоторых эндуро-шлемах. И даже с совсем новым пинлоком чувствуешь себя менее свободным из-за того, что видишь границы пинлока. У пинлока сам пластик сильно мягче визора и быстро царапается, особенно если на мотоцикле высокое стекло и по городу катаетесь с открытым визором. Есть чехлы для визора, которые подходят и для пинлока, но они почти всегда громоздкие и каких-то денежек стоят. Компактный и дешевый способ – простой советский носок, в который пинлок идеально входит по размеру. Просто носок помягче поищите. И пинлок не царапается, и получается более компактный чехольчик, который можно хоть в карман куртки положить. И бонус. Если вы наслушались блогеров и поехали путешествовать без пинлока, либо он оказался настолько расцарапанный, что лучше без него, можно на заправке прям в руке разбавить жидкое мыло водой, нанести на внутреннюю часть визора и без фанатизма располировать, не смывая. Запотевать стекло будет меньше. Вместо жидкого мыла можно использовать обычное мыло, шампунь и так далее. Перед большим путешествием проверьте пинлок с визором. Если вы какое-то время не ездили в темноте, либо по городу всегда катаетесь с открытым визором, можно не заметить проблем. Посмотрите через визор и пинлок на яркую лампочку, так видно, в каком они состоянии. Если нужна замена, нужно ехать в Формулу X. Я точно знаю, что визоры в наличии в формуле держат Flip-Up, Bikeland, Cross Enduro и Drive Bike. Еще там с десяток мотомагазинов, продающих шлемы с ассортиментом различных аксессуаров для них. Короче, на более-менее ходовые шлемы без проблем можно найти запчасти. Еще бывает, что визор на ветру непроизвольно закрывается из приоткрытого или полностью открытого состояния. Со временем пластиковые шестеренки зализываются, это лечится заменой механизма закрытия визора, я такие штуки тоже в формуле покупал. И заодно приезжайте на моточетверги, это теперь сложно назвать чисто джимханой. Я в прошлом ролике рассказывал про бассейн с пеногенератором, с тех пор добавили кальянную зону, позвали танцовщиц, фаер-шоу и профессионального фотографа. Увидимся в формуле. Под роликом про шлемы было несколько комментариев о том, что козырек защищает от прямых лучей солнца. Есть старинный лайфхак со времен, когда еще не пошла мода на шлемы с солнцезащитной шторкой. На верхнюю часть визора можно наклеить какую-нибудь пленку, скотч или типа того. В идеале что-то со слабой адгезией, без втирания в визор, чтобы не портить покрытие. Из того, что у вас будет под рукой в путешествии, изолента, пары полосок хватит. Все понимают, как это работает на закате, можно дальше не объяснять. Я не говорю, что это всем нужно, но если, к примеру, вы путешествуете в трековом интеграле с увеличенным вертикальным обзором, где-то может пригодиться. Особо бесит в южных пустынных регионах с прямыми дорогами, когда всю дорогу едешь в солнце и прикрыться нечем. Солнцезащитные очки или шторка могут даже быть, но если слишком темные, на закате с ними еще хуже, чем без них, а если светлые, не всегда помогают. Изолента и правда отлично работает, снижает утомляемость и к ней быстро привыкаешь, переставая замечать. Собственно, работает ровно как очень длинный сплошной козырек, за исключением того, что на козырьке граница всегда постоянная, а с изолентой меняется, если оставить щелочку под визором.
Есть ниша спутниковых трекеров и коммуникаторов, которые поддерживают сообщения или даже звонки, есть даже отдельные навигаторы со спутниковым модулем. Все это хорошо, но довольно дорого. Даже не само устройство, а подписка за спутниковую связь, которая останавливает почти всех. Типа вот когда в кругосветку поеду, тогда обязательно куплю спутниковый коммуникатор с подпиской. А сейчас я же просто на тренировку поехал или на пару дней недалеко, мне это не надо. В старые добрые времена у меня был спутниковый трекер, но без толку рассказывать о плюсах. Все равно 99,9% зрителей не пойдут покупать. Сделайте хотя бы самое примитивное. Включите встроенное в телефон отслеживание местоположения, либо используйте отдельное приложение по вкусу. Нужно только один раз настроить доступ к просмотру вашей локации кому-нибудь из близких, кто в курсе ваших поездок. И, кстати, телефон можно просто из кармана выронить, либо на какой-нибудь сильной кочке его из крепления в кусты может швырнуть. Обнаружишь пропажу через километр, а идя пешком назад по тропинке, в кустах его не видно. Это реальнее, чем кажется, я по локатору несколько раз телефоны искал. И что характерно, находил. В приложениях трекеров есть дополнительные фишки. Например, могут создавать ссылку, где выводится карта с записанным треком. Или, например, если геолокация долго не меняется и пользователь игнорирует кнопку отмены, приложение разошлет экстренным контактам тревожное сообщение со всеми нужными данными. Да, это работает только при наличии интернета, да, в глухом месте толку может не быть и так далее и тому подобное, но это лучше, чем совсем ничего. И как продолжение темы рисков последний маленький совет. В России расширенные страховки слабо распространены, а в Европе развиты продвинутые мотостраховки. Когда неполная каска, от воровства и повреждений покрытия может не быть, но будет в страховку включена одна бесплатная эвакуация в год и один бесплатный ремонт шин на дороге, что-то подобное. А если путешествуете по Европе на мотоцикле, обзаведитесь подпиской на дорожную помощь. Это для мотоциклистов стоит не очень дорого, в районе 60 евро в год с покрытием по всей Европе вне зависимости от количества у вас мотоциклов. Такая подписка включает и небольшой ремонт на месте, и эвакуацию до сервиса в широком радиусе с оплатой ремонта до какого-то лимита, и транспортировку с проживанием в отеле вас и вашего спутника, и часто медицинскую страховку. Это больше личная страховка, а не конкретного мотоцикла. Понятно, что если все поездки в небольшом радиусе от дома, это не имеет большого смысла, хотя упрощенные городские страховки тоже есть. Но если представить, сколько будет стоить вся история с поломкой мотоцикла где-нибудь в Норвегии, несоизмеримые затраты. Особенно рекомендую совсем безруким, либо тем, кто только начинает путешествовать на мотоцикле, еще не особо прикидывая риски, чтобы снизить общую тревожность. Либо в целом людям с повышенной тревожностью. Ролики с советами со скрипом заходят на широкую аудиторию, поэтому если не трудно, поставьте лайк.